ночи сосчитать пытаюсь, я и на пальцах, и в столбец. А ты распугиваешь храпом всех моих овец. Друзья мои, далеко не у всех браки получается так, что одна половина храпит, а другая не слышит. Подумайте о своих близких, ведь решение проблемы храпа есть. Иногда это может быть оперативное лечение, но это не наш с вами случай. А в каких-то случаях это достаточно аппаратного лечения, которое позволит избавить вас от храпа, и вся семья будет спать в тишине. Записывайтесь на мою бесплатную консультацию, и вы избавитесь от храпа без операции.